Ну вот мы в Ялте уже искупались. Сейчас поедем кататься на теплоходе по дворцам. И по дворцам и к Ласточкиному гнезду. Билет уже куплены. Отправка там в 15, короче, 3:30 отправка. Сейчас что добавишь? Море тут очень холодное. Море не холодное, просто ветер небольшой поднялся. Холодное, оно холоднее. Нет, море хорошее, на самом деле, кстати. Так что всем мира. Сейчас будем кататься, заснимем повторное видео. Еще одно.